попросили показать, как сыграть на трехзвучной балалайке песню группы Браво. Как она правильно называется, ветер знает. Вот. Это уже немножко сложно, на мой взгляд, но я думаю, если постараться, то, как видите, можно сыграть. Итак, вступление у нас играется на таких аккордах. И повторяются они, то есть... И там несколько раз они повторяются, там 2, 4, сколько вам нужно в принципе вступления, это играете. Уходите на этот аккорд и начинаете. О тебе узнал я во вчерашнем странном сне. Все, что я увидел, будет вечно жить во мне. Вот этот аккорд, это как бы частичный аккорд. И если вы хотите более точное, более правильное, что ли, звучание, то нужно вместо этого брать вот этот. Просто я играю как самый простой вариант. Кто посложнее хочет, берите этот аккорд. Вот. Если ты захочешь обо всем мне рассказать, ветер знает, где меня искать. Вторая часть повторяется, все точно те же, то есть вот голос твой на небе и так далее, до припева. Мы заканчиваем куплет на этом аккорде, да, и уходим на припев. Весенний день ворвался в это небо, я вспомнил, где я не был, о чем мечтал, остановиться мне бы, но я всю ночь летал. Вот здесь, когда будете играть, немножко сложно поначалу, потому что быстрые такие переходы, но в принципе, я думаю, освоите. И там все дальше, то есть куплет, припев, вот так играются. Немножко сложные переходы, но чуть потренироваться, я думаю, у вас все получится. Опять же, буду рад увидеть, как вы играете, как вы поете эту песню под балалайку. Интересно будет посмотреть. Поэтому не стесняйтесь, кто вот захочет разучить, выкладывайте ролики в нашей школе. Кто не знает, у нас есть школа, там ссылочка есть в описании, там все написано. Ну а так, кому понравилось, кто искал этот разбор, не забудьте поставить лайк и может как-то по-другому нас поддержать. Всем спасибо за просмотр. Пока.